уже. Тут уже перейти можно. Я боюсь огня. Ты чё? Ты чё? А реально, смотри, он же фоткает, смотри, можно просто так вот встать. Сразу. Мне кажется, он снимает. Ага, ногу поджарил, так повернул, Я прыгаю, поворачивай. между прочим. Да иди давай. Нет, морально готовить все дела. Просто пробеги. Я боюсь. Я же боюсь огня. Настя, Я просто бежала, потом оп. вам воды ты боишься больше, так что давай. Наоборот. Да, сделай полегче. Вот думаю, вот на том уровне. Ну давай, я Не, дуну. я боюсь. Я дуну. Нет, я боюсь. Давай. Я боюсь. Я боюсь. Вместе, вот лучше не надо. Хорош, там перешагнуть мозг. Я боюсь промахнуться. Да хорош, что ты промахиваться. Я могу вот Иди так вот так вот. перешагнуть. Иди вот так вот. Перешагнула. Нет, вот так вот. Смотри, тут поменьше как раз. Умею. Чё? Боюсь огня. Да хорош. Полети прыгай. А на ноги даже не взбирал. Туда. А вдруг я прям не расступлю. Да Не перестань. рассчитаю шаг у меня. Ну вот тогда встань рядом и сделай шаг просто. Я говорю, ну быстро шаг сделай. Смотри. Грустная песня. Чё? Мась, мне даже ничего не нагрелось. Мне кажется, он просто медленно шагает. Конечно, страшнее, но я говорю, мне даже чуть-чуть не нагрелось. А, потом пипичка сгорит. Давай, он низкий. Что, шабаки будут? Если смысл прыгать вот через высокие Я сейчас вот Боже, я через самый высокий из вас всех прыгаю. я прям вижу, я бегу, вот тут просто спотыкаюсь и хуяк лицом в Нет. кольцо. Я тебя поймаю. Серьезно, блядь, я скорее всего руки сожгу. Мы тебя вытолкнем из костра и засыпем землей. Сразу. Да. Давай, да давай. Я вообще могу удариться? Хорош, зато перепрыгнешь, не будешь потом бояться. Невероятным образом. Нет, Плюнь на него. ну давай. Если сейчас алкоголь подбавишь, Карина. Я боюсь. То он низкий уже. Он, давай. Что, ты вот так вот не перешагнешь? Бля. Хорош. Я руку даже могу прижать. Смотри, хоть время. давай вместе. Держу ногу. А, страшно, если аж. Ну поэтому быстро перепрыгиваешь. Да смотри, я вот так ногу поднимаю, я что, блядь, так перепрыгнуть должна? Да нет, вот так вот. Ты понимаешь, когда ты пролетаешь, он не успевает загораться, ничего. Тем более воздухом его немного снижает пламя. Давай, давай. Нога чья там. Я знаю, что он прогорит совсем лицом к нему. Ну давай. Да он же и так, блин, потух. Он же потух, блин. Смотри, он был выше. Я боюсь. Да он Что выше. ты третий раз разжигал костер? Погрет. Точно. Он тебя ждет. Он тебя ждет, я отмазусь. Он разгораться начал. Хера. Настя припрыгнула, там было вот столько, он сейчас начал разгораться. Хорош прыг. Сразу они так горят. Я бегу. Ой. Так, ну как? Как мне же так было? Смотри. Кстати, а тепленько нас погреться. Погрей мою писечку, погрей мою писечку. Юля вообще скажи, не ебануть. Я не говорю, что она ебнутая на мозг. Это я бы наоборот сказала, это твой человек. Она что, она ебнутая? Она просто неебищная.
Мои волосы, о боже. Единственные, которые были. Да, у тебя комар на щеке. Он завис. Спасибо.